Пушкинский мост пешеходный через Москву-реку. Кафе на воде с лебедями. Парк Горького, фонтан около пешеходного Пушкинского моста. Пушкинский пешеходный мост и водолаз. Показывает он на военное учреждение, на наше известное. Голицын пруд. Для купания. Забавные такие трамвайчики. Нужно взять в аренду покататься. Опять же, среди уток все это происходит. Нескучный сад. Дорожки вот выполненные на берегу Москва-реки. Вниз вот такие вот овражины. Дорога вьется по склону. Такое жесткое покрытие достаточно. Поразительно красиво. Внизу река. Пионеры, блин. Рыбу мучают. Там вот их подруга собралась нырять по лестнице. Спящие утки на волнах. Набережная Нескучного сада.